Сейчас находится соседственный изолятор. Крешку предъявляет ему. Я даже не знаю, кто Часть 3, часть 189. Вымогательство. Ребенка забрали, привезли вчера в 6 часов вечера домой, он сам приехал в прокуратуру, вызвали его, он приехал туда, его захватили, взяли и привезли домой, чтобы сделать обыск и сказали, что его забирают. Обыск мы не разрешили делать, так как не было документов подтверждающих его для обыска. Я собралась, оделась и поехала с ребенком в прокуратуру. Мы там находились до полтретьего ночи, ориентировался где-то так. Нам предоставили адвоката государственного и педагога. Так как не было предъявлено нам обвинения, в тот день адвокат сказал, что никаких показаний мы ничего не даем, пока не будет предъявлено. Ну, соответственно, оформили вот эти вот документы, обыск, сделали его личных вещей на месте, которые у него были, все, разрешили телефон, изъяли студенческий билет и карточку, по которой приходит стипендия, То есть я на вопрос, зачем, сказали, будут пробивать, есть поступали ли там какие-то суммы денег и поступают ли. Я говорю, так это можно узнать, позвонив в банк, записать просто номер карты. Они карту изъяли, я тоже не могу понять. Все, и сказали, что сегодня должен со мной связаться следователь, вызвать меня уже, предъявить, что они предъявляют ребенку. Я оформилась Так вони совершенно літні, як державний, так воно що називається, щоб скажу я зробила. Щоб без мене не мають права ні допрашувати його, ні рішення никакие ні приймати, нічого. А чого затримали? Що пояснили? Скоріні злочини, що вони він вони був затриманий.